Горел огнем я праведно и чисто, судьбу свою по глупости броня. Я мог бы так гореть еще лет 300, но сединой осыпала меня. Эх, семена ты, семена, ты белым снегом не ложись, еще не выпита одна вся моя маленькая жизнь. Эх, седина ты, седина, ты белым снегом не ложись, ведь у меня всего одна единственная жизнь. Я песни пел с друзьями голосисто, аккордами сердечными звеня. Я мог бы так пропеть еще лет 300, но сединой осыпала меня. Эх, седина ты, седина, вся моя маленькая жизнь. Эх, седина ты, седина, ты белым снегом не ложись, ведь у меня всего одна единственная жизнь. Пусть наша жизнь трудна и неказиста, и не бывает дыма без огня. Я мог бы так прожить еще лет 300, но сединой осыпала меня. Эх, седина ты, седина, ты белым снегом не ложись, еще не выпита одна вся моя маленькая жизнь. Эх, седина ты, седина, ты белым снегом не ложись, ведь у меня всего одна единственная жизнь. Ну и дошла очередь до нашего друга Сергея Юровских. Это серьезный человек. Я уж просто имею право так сказать, потому что у нас здесь все шуточные такие, веселые ребята, а он серьезный. К музыке подходит серьезно. Виталий Абрамович, наверное, с тобой общался также где-то по творчеству, по коллективу, помогал и в названии коллектива, насколько я знаю. 2 слова. Ну, с Виталием Абрамовичем мы познакомились в 96-м году, когда я был еще
в казачьей песне, был такой ансамбль. Ну и постепенно начал привлекать нас, но когда мы уже стали веткой сирени, то мы уже так плотно ездили по нашей области, когда уже в этих поездках я уже так плотно познакомился, так близко познакомился с Виталием Абрамовичем, с чертами его такими, как просто феноменальный был рассказчик. Куда бы мы ни ездили, бывало, что там даже на границе с Казахстаном пересекали границу. И вот в этих поездках я его узнал как человека, ну, которым стал восхищаться. Говорю, как феноменальный рассказчик. У него хватало историй, курьезных, смешных анекдотов, хватало вот на всю дорогу. Вот мы едем, допустим, с утра выехали, поздно вечером возвращаемся, и он просто не переставая что-нибудь рассказывал. Всегда интересно, заслушался. Я всегда, Виталий Абрамович, записывайте, это же будут прекрасные мемуары, байки от Вольфовича. Во-вторых, это был человек с феноменальной памятью. Мы приезжали, куда только не приезжали, в какие глубинки только не приезжали, обязательно подходили к нему какие-то женщины. Ну, народ всегда любил его, подходили. Подожди, я сейчас вспомню, зовут так-то, так-то, фамилию, имя, отчество, когда встречались, дату, там, не знаю, 10 лет, 20 лет назад прошло. Он всегда вспоминал, помнил, феноменальная память. И на концертах, выступая с ним, ну, вы сами, кто хоть раз побывал на этих концертах, прекрасно знают, что Виталий Абрамович изначально встречал уже зрителей уже у входа, разговаривал с ними о жизни, о каких-то насущных делах. Со сцены, мы еще там за кулисами готовимся, он уже начинает подготавливать зрителя. Мы выходим, зритель уже подготовлен, готов и петь, и плясать. Сейчас, проводя концерты, я просто стараюсь быть похожим на него. Потому что столько крылатых фраз появилось на концертах, которые он вел. Там, мы ведь с вами же никуда не торопимся. Это его фраза. Ну все, концерт окончен, идем дальше. И пусть вам будет всегда песенное счастье. И я всегда вот хочу на концертах, когда провожу их, быть похожим на нашего учителя с большой буквы. Ну, все правильно Сергей сказал. Я тут добавлю о некоторых его человеческих качествах. Если трудная минута в больницу, ко мне приходил в больницу, сам лично врачи все сбегались. Ой, там Виталий Абрамович пришел. Кому? К Зыкову пришел. Все, и мне легче стало, и всем остальным больным, и работникам, и так далее. Всегда шуточка, всегда хорошее, доброе слово. Настроение поднимал, да?